добрый день сегодня мне в руки попали вот такие вот открытки посвященные городу Харькова сейчас посмотрим интересно какой год 81 год а у меня кстати еще такой есть набор открыток и там тоже впихнули Ленина вот. нет чтобы зеркальную струю там впихнуть, но есть какие-то достопримечательности такие узнаваемые ну Газпром да но Ленин, конечно. Так, ладно, не суть. Так. Там у нас театр. Театр Пушкина. Ой, блин, <laughs> дурак. Какого Пушкина? Пушкина на другой улице. Это театр Шевченко. Тут даже что-то идет, но я не могу разобрать. На гастроли просто написано. Театр Шевченко, это на Сумской там еще такой, и с другой стороны, какая-то там студия Березиль, я в этом театре никогда не был. Ну, театр такой, как говорят, у меня там многие знакомые ходят по театрам, но уважают. Много интересного, чего там происходит. Ну, есть оперный большой театр, ну, вот этот вот, у этого свое место. Ну, и там еще такой вот театр Пушкина был. Тут тоже довольно много людей ходили. Ну, не знаю, сейчас, по-моему, он не работает. Потому что там, как я понимаю, был репертуар такой. Подстать названию. Сейчас вроде его нет. Вот что сейчас тут, если какие-то э, постановки. Я вот, я вот не в курсе, если честно. Так. Ну, выглядит он сейчас примерно так. Конечно, машин побольше на Сумской. Так, дальше. Это, могу сказать, мемориал. Мемориал дальше по этой улице, километров там через 10, будет такой вот мемориал. Мемориал Слава называется. Я там был в жизни несколько раз всего лишь. Туда ездят многие на... В общем, когда женятся, ездят почему-то на мемориал. Откуда такая вот... Взя... Взялось такое вот... Как сказать? Ритуал такой, ехать на МРВ, я не знаю. Но это аналогично ехать на кладбище. Вот поженились, поехали на кладбище. Зачем, я не знаю. Ну, видно, было, было какое-то такое совковое. Совковый какой-то, хотел сказать, нарратив. Но... В общем, в общем, не знаю, откуда это пошло. Напишите, кто знает. Открытка. Там сейчас примерно все так же выглядит. Бюст такой вот Пушкину. Как я понимаю, он на улице Пушкинской, наверное, все находится. Возможно, его убрали. Вот не знаю. Я вот, если честно, даже не помню, где он там стоял, в каком месте. Там какие-то скверы есть. Вот где он был, я не знаю. Не, ну, как-то не обращала внимания. Вот, если честно. Возможно, его уже прибрали. Так. А вот это вот... Тарас Григорьевич Шевченко. Памятник Тарасу Григорьевичу Шевченко. Это тоже находится на улице Сумской. Здесь все стоит. И в начале войны его обложили вот так вот мешками. Он был обложен полностью мешками, чтобы в случае взрыва его не разбило. Не знаю, есть ли там какие-то повреждения на нем. Ну, то, что его хорошо обложили, это однозначно, чтобы не повредили его взрывами. Так. Южный вокзал. Ну, выглядит он сейчас немного по-другому. Но он выглядит сейчас лучше, чем были. Ну, как он выглядел, здесь классно. Вопросов нет. Вот, все, вот вокзал, все четко. Но сейчас он выглядит там обалденно. Я не знаю, какие в Украине. Напишите, допустим, вот если брать в Украине, какие вокзалы еще так классно выглядят. Там площадь, там все украшено. Там. Все супер. Это при том, что там еще есть новые идеи реконструкции там с трамвайными путями в обход этой площади эти идеи тоже очень интересные но вот это пространство вот площадь выглядит и сейчас обалденно так вот такая визит не то что визитная карточка города а скорее вот такой вот кто приехал на поезде вот сразу так выходит и вау вечером такой реально вау эффект железнодорожный вокзал скажем так, сразу встреча, встреча по одежке проходит на ура. Так, это, это так называемый четверо с холодильником. Монумент в честь провозглашения советской власти на Украине. В общем, его давно уже нет. Я вот не знаю. По-моему, кто-то говорил, что... Где-то я слышал, что его где-то перенесли. Его не полностью там как-то разбили, а где-то его перенесли. Ну вот, так как мне это было не сильно интересно, не знаю. Стоял такой вот монумент. Четверо с холодильником. Вот этот трамвай, пятерочка. Хотя, может быть... Не, это не пятерочка, это друг... другая модель. Пятерочка чуть другая. Это м -м, горсовет, дворец труда. Здесь еще стояла такая штука, такая как летающая тарелка. Там, скорее всего, это было управление трамваями. Там что-то какой-то сделал диспетчер. Давно ее нет уже. Так примерно, ну, сейчас он не так же, потому что это здания такие подразбитые. Они, основа стоит, но там много таких умятин, выбоин на них. Ну и сразу видно, что машин, конечно, было гораздо меньше. Вот так все это сразу узнаваемо, конечно. Видно, что это Харьков. Площадь именно Роза Люксембург. По-моему, не изменяет память, а называется Сергиевская площадь. Ну. Но... А, блин, что-то я... Я перепутал все полностью. Блин. А, это не здание горсовета Здание горсовета за углом. Это дом со шпилем. И в Харькове, по-моему, 4 штуки. Вот этот, видите, такой шпиль. семиэтажка. Кинотеатр Родина. И еще какой-то, не помню. И, по-моему, там вот была реконструкция. Тут что-то там сняли. Не знаю, оставили или нет. Что-то там снимали. Это дворец труда. Это с другого ракурса. Да, это Роза Люксембург. Вот здесь вот торговый дом Павловский. Магазин «Мелодия» был. Что-то я ступил вообще. Это просто жилой дом. Тут, через... Тут какой-то банк. Здесь когда-то был такой ресторан Ле Монте испанский. Испанский, он был там даже повара испанские, испанцы были. Ле Монте, он так был чуть-чуть сюда вот, вот, здание рядом. Ну, это из таких элитных домов был. Ну, сейчас много там много других домов элитных, конечно же. Но это был как при Советском Союзе, так вот именно очень круто там было жить. Так, да, чуть-чуть вступил. Набережная реки Лопань. Сейчас, нам, сейчас здесь стало так покраше. Вот здесь вот реконструкция была. А здесь еще было в 90-х годах, стояла такая, как катер, такая ласочка. там он как ресторанчик, по плавал там даже немного. Ну, такая река, она мелкая и далеко не поплывешь. Но в Ютубе есть ролик, как там на нем плавают. Потом он, по-моему, сгорел просто. Здесь можно на лодках покататься. Это все так же стоит. Здесь тоже, здесь был ресторан. Он был сделан... Какая-то чайхана одно время была, не знаю. А вообще раньше был ресторан, он, по назывался Адам и Ева. Он был сделан в стиле турецкого ресторана Адам и Ева. Такое яблоко в квадрате у них был логотип. Но потом он там закрылся, хватало. Вроде совладельца умерла вроде. Ну, так четко Харьков узнаваем. Так, а это Гасин Самир. И я вот возле нее никогда рядом не был. Но здание так, в принципе, узнавай. Просто когда ты едешь на автомобиле, ты едешь вверху, там, немного под углом другим. Гостиница Мир. Это район Павлова поля. Такой вот был. Гостиница Мир. Здесь проспект Ленина был. Сейчас как-то по-другому. нас Проспект Науки он называется. Институт Монокристаллов дальше. Солдат. А здесь, по-моему, за ним новострои стоят вообще-то какие-то. Не ошибаюсь. О, зеркальная струя. Это вот действительно символ Харькова. Ну, выглядела она неплохо. Сейчас она выглядит шикарно вообще. За ней фонтаны. Вот недавно был день города. О, здесь какие-то такие фонарики, я смотрел в видео, стояли. Выглядит обалденно. Я не знаю, какой город в Украине выглядит так же обалденно, вот как Харьков. И я бы сказал бы так, что где-то там поехать еще за рубеж. Я не, не, не беру внимание, какой-то Шанхай, там, Дубай, какие-то такие города. Какие-то приземленные, допустим. Харьков реально в конкур конкуренции по какому-то вау-эффекту. Даже сейчас, с тем, что его бомбят каждый день, он просто вылет обалденно. Это. А все так потихоньку началось. Где-то вот было вот Евро 2012 вот потихоньку мелкими шажками, шажками, такими вот парк Горького потихоньку сделали. Потом там еще, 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 еще. И вот так неспешно, шаг за шагом. Сейчас реально это самый красивый город в Украине. Просто. Вот так, вот такие вот открыточки у меня. А Ленина нет. Его давно прибрали. Наверное, году. 14-м его прибрали. Завалили его. Как я помню, он да упал, он даже помню, не развалился так вот целиком. Я думал, вообще развалится полностью. Ну, свалили его. Привязали, свалили, все, нет его. А вот здесь вот. Что это за дорога? Это вот дорога с центрального рынка. Вверх вот сюда. Это улица Клочковская. А вот этот вот подъем, я не знаю, как называется. Ну, как-то вот не интересовало, не интересовало меня никогда. Вот это органный зал. А вот это вот этот горсовид. Троллейбусы. Тут еще трамвайные пути когда-то были. Вот такие открыточки. Подписывайтесь на мой канал. Впереди еще будет много чего интересного.